12. Наш рух виник на початку квітня з історією двох активісток Юлії Сала та Тетяни Руденко. В них обох є валютні кредити. І вони почали в соціальних мережах спілкуватись на тему того, як важко витримати кредитне ярмо після девальвації національної валюти. Звичайно, коли ми починали, ми з самого початку розробили наші вимоги і цілі, і місію нашої організації. І це все зводилось для того, щоб на загальнодержавному рівні в правовому полі вирішити питання валютних позичальників. Ми розуміли, що е, якимись там е, протиправними засобами ми не будемо користуватися. Ми е, пішли по шляху прийняття нормативних документів. Спочатку ми думали, що буде достатньо постанови Національного банку, але потім ми зрозуміли, що лише виключно шляхом прийняття законопроекту ми зможемо допомогти вирішити наше спільне питання. Ви представляєте саме правдиву в Україні і рух кредитний майдан. Це не те саме. А <реш> у Кредитний майдан ще включає, який за вас. Включаєте. есть такая организация, Комитет народного контроля. Это юристы, которые объединились для того, чтобы на безоплатной основе предоставлять юридические услуги всем, кто защищается при помощи и кредитного Майдана, и правдивой Украины, и при помощи иных общественных организаций. Но основной организацией, которая, конечно, стала во главу построения подобной структуры взаимоотношений, это была майдан и правдивая крылья. Это профессионалы, в основном это адвокаты, которые практикуют в городе Киеве и Киевской области. Потому что ну, так получается, что люди, которые имеют проблемы в регионах, все равно вынуждены искать правду здесь, стенах, возле стен наших Верховного Совета, возле стен Национального банка. Сначала радость, ведь вы торчали кошки, а потом нужно их где-то заработать, найти, каким мужчинам здесь где Ці кошти знайти, ну, по-перше, це заробити, чи в когось брати з близьких, чи заробити. Якщо ці кошти для бізнесу, то там ризики є, і законодавство специфічне є, і ризики підприємництва вони покладаються на ту людину, що має ці зароби. А Колись споживче таке кредитування, і особливо о, в іноземній валюті, то не треба перекладати цю складову з, згідно конституції, не треба її перекладати на людей. нам приходилось сотрудничать с одним из блоков революционного пакета реформ. У них есть сейчас блок, называется «Реформа банковского сектора». Вот, она, они как раз сейчас рассматривают вопросы, связанные с улучшением работы банковской сферы и, прежде всего, прозрачностью работы Национального банка. Вот, кроме того, мы сотрудничаем с Радой Сотники Майдана они нам периодически помогают с обеспечением порядка, прежде всего на наших акциях. Были вот. какие-то провокации взагали, на ваших акциях? Да, Прокуски? у нас постоянно есть провокации, потому что, вы знаете, ну, наверное, мы все-таки действительно где-то в некоторой степени спокусились на слишком большие сверхприбыли банков, и мы просим их уменьшить. На встречах тот, тот же самый Кубев, когда он был банка, на одной из встреч, когда он вышел к нам, то есть как бы в отличие от многих госслужащих, э, он э, постоянно выходил нам на, на встречу, как бы на улицу. И вот э, непонятный человек подошел, просто толпе бросил в него яйцо, и наши же активисты его скрутили, отдали милицию. Как бы. Существуют определенные правила голосования в Раде. За законопроекты свободы принципиально не голосует коммунистическая партия. Забрати комуністичка не голосують свобода. Кожного разу коли радиукували у нас були роз'яснення, надраховані, і ми кожному майже депутату підходили і пояснювали нашу позицію. Ми пояснювали, що ми високо люди, що ми розуміємо, що ми робимо, що у нас є економічний підхід. Ми пояснювали, що банки роблять хеджування своїх ризиків на всьому. Валютні ризики були перекладені на позичальника ризик. Ризики банки можуть компенсувати за рахунок зміни ставки в по односторонньому порядку. Банки можуть в одноособовому порядку змінювати оцінку предмету заставу. і банки самі впливають на реалізацію заставного майна і вирішують його продати. Тобто, у нас споживач фінансової послуги він абсолютно незахищений, І ми пояснювали, що. Те, що ми робимо, ми робимо для того, щоб зруйнувати все, а навпаки, для того, щоб повернути довіру до банків і налагодити співпрацю між позичальником, який є споживачем фінансової послуги, та банком, який цю послугу не дає. Я обіцяю, що коли буде отримано перші 3,5 мільярда, курс повернеться до того, який був заложений в законі у бюджеті на цей рік. 10,5. 10 10 і, якби би, до цього курсу, в принципі, він мог Ну, 14 стало 10,5, это давно говорим о том, что подешевеет сразу же топливо, наши платежи по кредитам станут меньше. Но в некоторой степени это будет стимул для хотя бы какое то развития экономики, да, где-то там этот. А получается, мы получили 3,5 миллиарда этого кредита. А курс остался 12. Історії з суддями, які викупають свої кредити через повторні компанії, лексуси за 3 тисячі доларів, або квартири, які оформлені на дітей, вони купують за копійки. Це історії з життя. Депутати вони в більшості свої абсолютно нормальні люди. Ось коли ми з ними вже познайомилися, там ми вже майже знаємо всіх там чотиристам чотириста 450 депутатів. Абсолютно, якщо з них, до них знайти підхід, то вони абсолютно нормальні. У нас була з спрічкова історія дуже гарна, коли він був абсолютно проти, але він не розумів, чому він проти. Ми з конзерником спілкувалися, ми знайшли такі не дуже спільну мову, але ми порозумілися. Ну, Якимось чином допомогло, наступного разу він дав казівку і всі вже були за все, всі вже були не так проти. Тобто висновок такий, що треба демонструвати силу. Треба, щоб вони були вищі до людей. Треба, щоб вони почули, що як важко, якщо вони хочуть чути, вони хочуть де... колеса автомобіля. Завжди це не найгірший варіант, це не Найгірший, не найгірший це... варіант. Ну Виктор, в прикладі Віктора Федоровича. Я гадаю багато кому. Зараз має бути наукою як треба дослухатися вчасно, щоб не доводити людей до країни законопроекту зменшити соціальну праву. Те, що час робить національний банків, вони навпаки роблять підбурювання. Вчора в нас були мітинг під національним банком. Ми прийшли для того, щоб познайомитися з новою головою, щоб віддати їй свої вимоги для того, щоб вона швидше вийшла в курс справи і ми просили її вийти для того, щоб познайомитися з людьми. Ми стояли дві дня під національним банком. Вона не знайшла п'ять хвилин для того, щоб вийти з нами познайомитися. І той лист, який вона дала у комітет по фінансовій та банківській діяльності, він абсолютно коридорічить тим умовам, які в нас є. Тобто вона настроювала проти себе людей, і що б вона вже не робила, все одно всі будуть розуміти, що вона проти. Я как бы, как бы, це да, в нігі кабиліцов само учреждение, учреждення по суті не змінилося взагалі. То есть, мы, то есть мы сейчас и скорее пытаемся, ну да, все активисты в разных сферах пытаются искоренить вот эту совковую, неправильную, искаженную, поставленную на рейсы капитализма систему, когда значит, да все общее, все ничего, поэтому будет мое, и поэтому, но при этом населению ничего. И вот оно и получается, что в Национальном банке работает большое количество людей, которые там работают уже, они пережили Суперили. уже не одного. мало у нас банка. Черницька церковна полісова палата написала, до ця недовідка, цей сході відписка. Вони написали, як люблять наші державні органи писати, можливо, є можливість визнання за певних обставин випадку форс-мажору, якщо там щось відбудеться. Ми пішли як юристи по питі. Зараз всі наші люди, яких ми підтримуємо, пишуть по нашому формуляру, само саме, не самі пишуть. Ми їм заставляють бумагу. на имя торгово-промышленной палаты, пока у всей Украины. И сейчас критическая масса будет заявлений по поводу «признайте это форс-мажор». Но мы все-таки изловчили, знаете, мы делаем это как? Если есть банк, который имел нерезидентский капитал в момент выдачи кредита, материнскую структуру, либо любой из наших банков заимствовал всегда какую-то валюту, мы это подводим под то, что тут есть область внешнеэкономических отношений в частности, предоставления денег как таковых в виде, в виде валюты. И подводим под это, и каждый из граждан обращается, говорит, я взял, почему? Ну, это внешнеэкономические отношения. Как мне отдать теперь? И все-таки ссылаемся и применяем статью 99. У нас норма прямого действия, статья 99 Конституции, пока ее не поменяют. Я думаю, что, ну я видел уже ряд редакций Конституции, мы там принимали участие в написании определенных разделов. Я буду считать грядущей Конституции, хотя этих рабочих групп очень много. Поэтому кто написал, что написал, ну мы тоже писали, у нас есть пару специалистов, слава богу, в конституционном праве, которые написали, и в том числе 99-ю никто не трогает. Вот она всех устраивает почему-то. Вот не трогает ее ни одна рабочая группа, я скажу, везде, даже не так. Потому что там просто декларация. Поэтому, <связывая> ну, декларация. а <связывая> декларация, это... блядь, ничего не, не поспоришь. Это, по-перше, а по-друге, как без этого? Кто тогда будет за это отвечать? Как на не то, что это не вопрос, потому что это просто декларация, да, он должен, а, а, имеет ответственность, должен это делать, такая функция у него. Но при этом, бы, нет, проекта, но... за то, что он не выполняет функцию, я нигде да, не пройдет. Я, я, вам скажу, что и здесь определенная игра слов с момента с самого начала написания первой нашей Конституции независимого государства написали не ответственность, а основные Значит, есть подосновная. А может подосновная это, например, нестабильность национального А какая-то запасная, это может быть вообще крах финансовой системы. Без политического давления там, на На торговопромишлену палату даже не... Звертайтесь. <сі> <сі> Та не звертайтесь, ми це разом будемо робити. Слава Богу, немало, кредитів. <сі> Віддав говорить, <казвість>, слава Україні. Героям <сі> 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 <Розові>. слава. <сі> І зараз нету у мене особого бажання бути кінозвіздою, или телезвездой, или радио телезвездой. Но донесение мысли возможно только при помощи вашого формата. Потому что когда мы общаемся, вроде бы кажется, ты очень тяжело работаешь. Ну, действительно тяжело там с 9 утра начинает, там до 9 вечера, например, работать на, в области там, сознания, в области написания документов, общения с людьми, это тяжелая работа. Хотя не мешки ворочать, там, не уголь перегружать, но все равно это тяжелая мысль. труд, вот, потом я смотрю на своих людей в конце дня, на себя тоже, все измотанные, как лимоны, такой, такой, же измотанный, выжатый, когда при вашей помощи, при помощи вот именно эфира как такового при помощи донесения до широких масс населения, ну, наших граждан населения, как-то не хочется называть своих сограждан населения, ну, наших, наших громады, а наши громады, наши земляки, наших украинцев. Поэтому, если мы сможем донести до них наиболее широко наши постулаты, ну, им надо в доступной форме доносить. Они не все слышат. Вот это мы начинаем, там макроэкономические вещи, никто не слышит, ну, в большинстве случаев. Доходишь до самой последней точки и говоришь, как, ну как мне вот заставить этот банк, чтобы он ну, хотя бы мне не звонил. Не звонил и не мучил меня там, круглосуточно при помощи там, коллекторов и своих сотрудников. Поэтому как только достигаешь здесь успеха, ну вот есть ситуативное какое-то счастье. Поэтому вы это наш ну, проводник в этом деле, ну, для меня это, я считаю, и телепространство, и радиопространство, это проводником идей, которые мы пытаемся воплотить. Если мы сделали для одного, услышали тысячи, я считаю, то человек 10 все-таки подтянутся к одному, который все-таки уже защищен нами, а 10 еще будут уже защищены определенным знанием, либо определенной волей защищать свои права. Я ага. Вопрос личного характера. Вот вы все занимаетесь гражданским активизмом. Когда вы работаете? Да? Ну понятно, я так поняла, что вот у вас были валютные кредиты, да? То есть нет, вы... сейчас у меня сейчас есть. Ну есть. Да, есть, то, есть то есть вы как бы включились в эту ситуацию в связи с да. своими личными обстоятельствами. Вы тоже нет, или нет? Я, или я, вы, я. Как бы, вот... я не являюсь валютным заемщиком, у меня есть гривневый кредит, который я просто ну... Погашаю для этого но я его успешно погашаю, я угу. взял машину и плачу по этому кредиту. Тогда но этом... почему вы присоединились к движению «Кредитный майдан? Почему лично я? Да. Честно говоря, это было достаточно ситуативно, То, что я еще чуть-чуть там где-то где какой-то депутат, где-то было принятие мне там участия в избирательной кампании современной, но я без партийной, без всяких партий, без ничего, я попытался, в общем-то, побороться с нашими знаковыми партиями, с брендовыми партиями. И посчитал, когда ты помогаешь людям, я для себя считал, я не строю. Я считал, если я помогаю людям, они должны в чем-то хотя бы захотеть помочь мне, потому что я им помогаю, я им еще больше помогу. Я их не покупаю, но я пытаюсь им помочь. А дальше это меня, как-то знаете, уже немножко втянуло. Потому что сейчас мне, когда у нас в Комитете народного контроля существует уже шутка, потому что у нас все знают наши активисты, ну, наши, там, нашего движения, юристы, адвокаты. Я говорю, ребята, мы выберем из вас, у нас определенная иллюстрация идет внутри коллектива. Потому что по ходу дела, например, знаете, как-то так, я говорю, будет еще масса избирательной кампании. У меня есть там и депутаты районного уровня, и городского уровня. Я сам до сих пор депутат областного уровня в Киевской области. Поэтому я говорю, вот будут следующие выборы, вы захотите быть депутатом, а я не захочу, я не буду депутатом, мы кого-то из вас будем выбирать, вы помоложе, вы должны работать. Они хихихаха, -хи, -хи -ха -ха, потом начинают понимать, что я им правду говорю. Я уже себя, может быть, и не вижу в каких-то этих классных структурах, но я хочу увидеть, чтобы молодежь увидела, когда ты начинаешь сам еще, не имея проблемы, начинаешь сам заниматься чьей-то проблемой, войдя во власть, если ты туда попадешь, пройдя такую внутреннюю иллюстрацию среди своего коллектива в этой борьбе, ты попадешь во власть, может, ты хоть не еще будешь. Сколько у вас сейчас времени уходит в вот приблизительно на вашу общественную работу? Весь час, абсолютно. Це цілодобово. Ми проводимо конференції у скайпі там у першій годині ночі. Це нормально. Ми пишемо законопроекти о 3 годині ночі. Останній законопроект, які ми писали. Ми реально там, де треті години були в офісі і писали, поки ми не написала, ми не вийшли, тому що ми розуміли, що у дев'ятій ранку його потрібно віддати. Але все це, коли ти бачиш якісь результати, що ти дійсно допомагаєш людям, то це все забувається абсолютно. Ми однодумці, тому що ми будуємо нову державу. У нас є якісь уявлення про те, як ми хочемо жити. Ми будемо і ми уявляємо, які державі ми хочемо, щоб жили наші діти, і це головне. Сім'ї підтримують ваш громадський активізм. Це окреме питання, тому що вони спочатку ось дуже гарна ситуація. Вони команда. У нього є дружина, яка спочатку придивлялася. Потім трохи щось підписувалася там у Фейсбуці, але зараз вона дуже активна активіст руху, кредитний майдан, вона ходить у громадську організацію правдива країна і вона на кожному заході, вона поруч з Андрієм. Я вже не кажу там Андрієм, вони вже як Діти Севеєв. Ну, вона, ну, виходить, на перших акціях взагалі мої діти теж тобто, принципі, На, ну, на, я, честно, да, да, на первых даже видеороликах как бы, мои дети держат те плакаты, которые как в бы, отношении курса все остальное. Вот. и всего ну, остального. А жена, как ее, понятное дело, она больше с детьми ну, это хотела заниматься. Но когда понимает, что от решения данного вопроса ну, вот, как бы, будет решена глобальная проблема, последние 7 лет меня семья не видит. Я работаю без выхода. Я работаю на кредит. Особенно когда кредит, там курс был 5, потом стал он 8. А доходы они больше не стали, мне приходилось работать в том числе в воскресенье и все остальное. Синя меня, меня не видит, просто поэтому, знаете, в некоторой степени, если бы, возможно, знал бы тогда, еще 7 лет назад, про, про то, чтобы расти, я бы, может быть, и не брал бы никогда бы. жили бы мы дальше в севной квартире, продолжали бы. И, может быть, и, и и лучше бы было, кто знает, когда захотел построить нечто большее, то есть сделать свое первое жилье, туда приложить свою душу, сделать ремонт, и чтобы там жили твои дети. И ты понимаешь, что теперь ты можешь остаться без всего этого, то есть один из элементов мечты, он как бы может рассыпаться только по той причине, что огромное количество людей с другой противоположной стороны, они все сделали для того, чтобы они могли этого сделать. И тут то я как бы в некоторой степени получил надежный, надежного, знаете, попротимые сестры, да, которые тут рядышком. Вот моя жена оказалась тем напарником, которая поддержала меня во всех начинаниях. И наши наши как бы, называют нас, нас уже Джентльмен Фред, потому что мы как бы, ну, тоже противостоим банковской системе. системы, как бы, мы, ну, знаете, пытаемся ограбить банки, э, то есть уменьшить их прибыль, ну, в некоторой степени, как бы, э, то есть такие, ну, мы вместе раздаем листовки, э, вместе участвуем на митингах, Жена занимается, например ну, то, у нас же все-таки уже организация, в принципе, у нас наша, наша, наша то есть, э, то есть кредиты мы, э, то есть, э, само движение кредитное, не движение, кредитное движение, кредитное, оно большое, Украина, я понимаю. Сам, да, сама, да, его э, правда, Украина, у нас уже больше, чем 1200 активных членов, то есть те которые написали заявление, я есть еще там 10 тысяч больше тех, кто спевчувает читает. Да, то есть есть люди, которые занимают принципиальную позицию. То есть меня не уговорили привлечь я, то есть никуда не вступаю. Я, ну, то есть, есть люди, которые считают, что вступление в какую-то организацию это некий как бы обязывает его подчиняться правилам, но он более как бы, широко как бы, профильная личность, поэтому его нельзя сдерживать. И поэтому он, не вступая в организацию, он говорит, я все равно поддерживаю, и поэтому как бы, наши митинги они, ну, это больше людей, нежели в организации. Потому что ну, организация это как бы, ну да, помните еще по старинке, типа, это же нужно вступить в организацию, подать заявление, платить взносы, потом еще какие-то какие непонятные, надо участвовать на собраниях, а, а люди понимают, что это да, то есть плохие стереотипы, хотя на самом деле общественная организация это хорошо. И они вот как бы, возможно, ну, эту, этот пробел мы устраним. Это, да. Сочувствующие вступают. Да, в это люди не понимают, да, они вступают, они все равно понимают, что э, тут еще в чем очень нюанс, что изначально мы не думали создавать организации для того, чтобы это все делать. Но когда мы поняли, что государственные органы спрашивают, а вы к какой организации пришли? Что вы такие? Да, мы говорим, мы активисты, там, движение, кредитный майдан, там Facebook-сообщество, такое-то. Вы ну, ну, да, да, понимаете, 90% чиновников их в Фейсбуке Это не только чиновники. Угу. Дело даже не только в чиновниках, дело в том, что Прима, в, какую, в любую понимаете. организацию, только, куда да, да, ты нет, не пойдешь. Когда чиновники есть подписи, когда тебе есть официальная печатка, когда тебе есть банк, то без официальной лица. А теперь, да, у нас как бы, ну, из-за что организация, она стала, как бы, ну, понимаете, подключились многие люди с разных профессий. То есть появились айтишники, появились там, там Могал, Да, то есть много раз. То есть направления уже начали развиваться. То есть, журналисты тоже есть коллеги ваши, которые как бы тоже по призванию, которые тоже попали в валютные кредиты, и там, но ну, они как бы тоже идут. У нас, есть, у нас есть уже пресс-служба, у нас есть колл-центр, у нас есть координаторы по регионам, то, есть, да, по региону, то есть, есть структурированная то есть юридическая служба, которая помогает, то есть как бы и скоро и, будут у, нас да, вот у меня вопрос, кстати, очень, а очень конкретный. Вот хорошо, вы добьетесь своего, да, Переведут валюты и кредиты да. по курсу в гривневые, в гривневые кредиты, вы получите то, что хотели, достигнете цели, ваша организация достигнет цели. А зачем она тогда будет нужна? У нас глобальная мета реформировать Всю систему банківську в нашій країні і мовить не лише банківську. У нас вже звертаються депозитчики, які розуміють, що не залежать валютні кредити від валютних депозитів. І вони підходять на мітинг і кажуть: А допоможіть нам, ми прийдемо до вас на мітинг, ви прийдете до нас і допоможіть нам. ви ж розумієте це роботи. Телефонують гривні позичальники, особливо всі мої друзі. Мені зателефонували. Як так можна зробити? Чому ще ви не займаєтесь нами? Що чи зачекаєте все поступово? І в нас дійсно всі люди, які входять в нашу організацію, у них у всіх є або кредит, або у їхніх родичів є кредит. Ми нікого не змушуємо до нас вступати. Якщо особа там десь знаходиться у районному центрі, не може приїхати, але вона, наприклад, може щось зробити для організації, надрукувати банери. а мы можем листовки продавать у себе, або мы можем оплатить, а, борт с рекламой на нашей организации «Луна-Церковь». Парадокс ситуации, що правильно говорить, Можна было не за неделю, а за 15 минут решить просто. просто надо было собраться за столом всем, которые выдали, посчитать, сколько у нас денег, столько сколько это. Поскольку мы потеряем, если мы завтра перейдем, сколько это, что ребята теряем, по рукам.